Ой! А вы видите, машина стоит. И что теперь? Давай, помалу! Помалу. Помалу две, Лика. Вот тут сейчас. Что? Отойди, Андрюх. Надо вдвое, вдвое надо. Давай еще. О-о-о! Давай, давай, давай. Поехали. Не-не-не-не, давай, поднимай, поднимай, поднимай. Поднимай, поднимай, поднимай. Там колесо уже считаешь. Надо... Давай помогу. Руля. Подожди, сейчас руля вывернет и поедешь назад. Как удобно, да? Не драть. Все по-хорошему встать бы на бок. Нормально. Давай, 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 давай. Фара не герметичная. Ага. Хотя. Не заводи. Давай, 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 нормально. Давай, давай, давай. И пусти рога. Мой брат! Да. Да как он заглушит? Пойди, а то порвется. Они бы две машины зацепили. Мне кажется, вряд ли он вытянет ее. Их там что-то две собралось. Thank you.
Ну-ка, красавчик. Ну-ка, говорил, Мерседес лучше, блядь. Машина запускает. Все машины пускают. Кольца, блядь, пускают. Бум. Огонь, машина, ёп. Огонь, пацаны. Ну, давай, кольцо выйду. Оп, пошло. Итак. Это обращение к тому пидорасу, который спиздил у меня дворник. Чтоб у тебя, сука, гандон член отвалился. Потом ты его сожрал, нахуй, высрал и еще раз сожрал, сука. Пиздец, как так ехать, блядь? Еще и по пробкам еще в этот снег. Нельзя было их там вчера спиздить. Еще и, блядь, за двушку дворники. Гандон, блядь. Слов нет одни маты. Смелый Паджеро. Залазь. Убегайте все с дороги. Убегайте с дороги. Лезьте через этот брусвер. Перелазьте лучше туда. Ну его нафиг. Запросто. Сейчас, если не зайдет, все. Блин, а не дай бог тебе палки. Уйди! Щемись! Ну уйди, Сань! Не дурак! Только Иван! Нету больше автобуса. Блять, ебанутая сука! Кобыла, блять! Ты чё вообще охуела, блять? Ты должна есть, господи, боже мой. Теперь она уже боится врезаться. Это баба была, я так и подумала. Которая первый раз села за руль. Машина купила, блин. Я ее восклицательные знаки. Сейчас это боится. Сейчас еще, блин, ну так я и думала. Нет, слушай, пипец. Разбила машину человеку. Больная, что ли? Надо вот. Так свалить сейчас, смотри. Больная, надо. Болезнь, по-моему. Либо пьяная, либо чуть-чуть.